Здравствуйте, дорогие подписчики и гости канала. Я рада приветствовать вас на канале Истории судеб. И вот наша история на сегодня. У Марины Викторовны был обычный день. Она встала рано утром, выглянула в окно, там уже расцветало. Она поставила на плиту чайник и думала, как проведет сегодняшний день. Сегодня она чувствовала себя хорошо и думала прогуляться в парке. Ее размышления прервал телефонный звонок. Марина Викторовна очень удивилась, увидев надпись «Внук» на телефоне. Он и его сестра редко ей звонили, и тем более с утра. «Может, что случилось?» – подумала женщина и поспешила ответить на звонок. «Бабуль, привет!» – весело сказал Дима. Услышав веселый голос внука, Марина Викторовна успокоилась. «Ба, мы с Иринкой хотим сегодня к тебе заехать. Мы скоро будем». «Что-то случилось?» «Нет, все хорошо. Мы просто соскучились», – ответил внук и положил трубку. Марина Викторовна задумалась. Она очень любит своих внуков, но они редко балуют ее своими визитами. Звонят в основном на праздники и пару раз в год заглянут на 5 минут. Раньше они часто собирались всей семьей. Она, сын со снохой и внуки. Сын всегда находил время на маму, даже в своем плотном графике. У них был свой бизнес, и часто Вадим и Катя были в разъездах, оставляя внуков у нее. Потом внуки выросли и уже оставались дома одни. Дом у них был большой, и там постоянно проживала горничная, и был приходящий повар, поэтому дети не оставались голодными. Но 6 лет назад произошла трагедия. Вадим и Катя улетели на очередные переговоры. Все было хорошо. Они позвонили Марине Викторовне и сказали, что уже через пару дней вернутся и привезут подарки. Они никогда не забывали привезти какую-нибудь мелочь для нее. Но они не прилетели. По дороге в аэропорт на них вылетела машина с пьяным водителем. Никто не выжил. Внуки уже были большие и остались жить дома. Тем более Дима уже работал заместителем в фирме отца и скоро собирался жениться. Бизнес брат с сестрой взяли в свои руки, и поэтому всегда было некогда. Даже на 40-ю годовщину родителей они не приехали, сославшись на занятость. И вот с тех пор они к ней заходили всего несколько раз. Из раздумий Марину Викторовну вывел свист чайника. Она, спохватившись, выключила его и налила себе чашечку чая. Прогулку придется отменить, но ради такого она готова сидеть дома весь день и ждать, потому что Димина «скоро» могло означать и через полчаса, и через 5 часов, а возможно через неделю. Марина Викторовна тяжело вздохнула и выглянула в окно. Там она увидела Тамару. Томочка, соседка, единственный человек, который постоянно ей помогает. Она часто заходит к Марине Викторовне, приносит продукты, пьет с ней чай и рассказывает веселые истории. Благодаря Томе Марина Викторовна не сошла с ума от горя. Раньше они не были так близки, но как-то Томочка проходила мимо скамейки и увидела грустную Марину Викторовну. Поинтересовалась, все ли хорошо. Марина Викторовна успокоила женщину, сказав, что все в порядке, и Тома ушла. Пошел дождь, а Марина Викторовна продолжала сидеть на лавочке. Увидев это в окно, Тома спустилась и увела женщину к себе. Тамара налила горячего чая, пододвинула свежие пирожки и просто разговаривала на отвлеченные темой, не спрашивая, почему Марина Викторовна не заходила домой. Тамара слышала от соседей о горе женщины и не лезла ей в душу. Так и завязалась их дружба. Вот и сейчас Тамарочка спешила на рынок и обязательно что-то прикупит и Марине Викторовне. Тут Марина Викторовна увидела, как подъехал большой черный джип, и оттуда вышли внуки. У них не было ничего в руках, и тут женщина спохватилась, что у нее нет ничего к чаю. А внуки никогда не думали о том, чтобы привезти ей хоть маленький гостинчик. Но она не обижалась на них. Знала, что заняты на работе, и семьи у всех. А у Димы и сыночек маленький, которого она, увы, не видела еще ни разу. Хоть тому уже и годик. Сколько раз просила привезти, но все тщетно. Когда внуки постучали в дверь, Марина Викторовна уже была в коридоре и обувалась, чтобы сходить в магазин за пирожными. Дима и Ирина зашли в квартиру. Увидев, что бабушка оделась куда-то собирается, Ирина весело сказала: «Бабуль, мы только пришли, а ты уже уходишь?» «Что ты, милая? Проходите. Я сейчас в магазин схожу за пирожными, не пустой же чай пить». И быстро вышла. Женщина очень спешила, чтобы внуки ее долго не ждали. В пекарне не было покупателей, что ее очень порадовало. Она купила пирожные и самым быстрым шагом пошла обратно. Поднявшись, она вошла в квартиру и тихонько пыталась отдышаться. «Ох, и пробежку себе устроила», — подумала она. Но тут она услышала голоса и почему-то решила подслушать, хотя ей это было не свойственно. «Ирин, что ты переживаешь? Все пройдет в лучшем виде», — донесся голос Димы. «Приедем на выходных, ты с бабулей погуляешь, а я останусь тут и найду документы». «Дим, она не согласится». «Я знаю.
Поэтому мы скажем, что купили ей путевку в санаторий на пару недель. Она и не поймет подвоха. Я нашел отличный дом престарелых, а за это время мы продадим квартиру. Потом у нее не будет выбора, и она останется там. Дим, может, кредит возьмем лучше? Ирин, ну зачем ей эта квартира? Ей осталось еще совсем немного, а нам будет тяжело тянуть еще один кредит в бизнесе. Марина Викторовна стояла в оцепенении. Она, конечно, знала, что не особо нужна внукам, но сдавать ее в дом престарелых ради двушки, которая даже не в центре города, это не укладывалось у нее в голове. Она тихонько открыла дверь и после, громко хлопнув ей, сказала: «Я пришла». Внуки весело ответили: «Ну ты и метеор, бабуль». Потом они пили чай с пирожными, мило разговаривали. После получасового застолья Дима с Ириной встали и собрались уходить. Уже на пороге Дима сказал: «Бабуль, мы еще в воскресенье заедем. Иринка сходит с тобой по магазинам, а я починю кран на кухне. Да и дверца у шкафчика на кухне еле висит». Бабушка расплылась в улыбке. Ей тяжело это давалось, но вида показывать было нельзя. «Может, ты правнука привезешь?» «В этот раз нет. Он сейчас в деревне, но в понедельник приедет и привезу». И они ушли. А Марина Викторовна на ватных ногах еле дошла до кухни. В голове были только мысли, как предотвратить все это. Разве у них мало денег? У них бизнес, у каждого дома машины. Почему она не может спокойно дожить в своей квартире? В это время хлопнула дверь в прихожей, и послышался веселый голос Тамары. «Марина Викторовна, а почему дверь нараспашку? У вас все хорошо? Я кое-что принесла с рынка». Уф, еле донесла. Что сейчас покажу? Просто загляденье. Когда увидела, сразу подумала о вас. Помню, что солонка разбилась. Она прошла на кухню, поставила пакеты на пол и увидела, что Марина Викторовна сидит и смотрит в одну точку. «Викторовна, что болит? Что случилось? Я сейчас найду ваше лекарство». «Томочка, не надо лекарства». Но Тамара не слышала, а бурча искала в ящике таблетки. Марина Викторовна взяла ее за руку. «Не надо таблеток. Все хорошо», — со слезами на глазах сказала женщина. «Внуки у меня были». «Так вот в чем дело. Что за радостную новость сообщили, что у вас слезы радости? Может, Иринка беременна?» Марина Викторовна молча замотала головой. «Садись, Тамарочка, я чайник поставлю». За последние 6 лет Тамара стала Марине Викторовне как дочь, которой у нее никогда не было. И тут ей пришла в голову гениальная идея. Женщина налила чай, придвинула оставшиеся пирожные и дословно рассказала разговор, который услышала. Тамара сидела молча. Она не могла даже пить чай. В голове роились мысли, как так могут поступать родные люди. Марина Викторовна ей была как мама. Мама у Тамары умерла, когда та была еще маленькой девочкой, и ее растил отец, за которым она ухаживала до самых последних его дней. У нее мысли не было отдать его в хоспис, как отдавали многих стариков с таким диагнозом. А тут Марина Викторовна не является им обузой, она в меру здорова и полностью самостоятельна. Из раздумий Тамару вывел голос Марины Викторовны. «Томочка, вот что я придумала. Ты мне как дочка, и поэтому я перепишу квартиру на тебя». «Даже не думайте об этом говорить», — возразила Тамара. «У вас есть родные, а я просто соседка. Я не для этого помогаю. Мне приятно вам помогать. Вы мне как мама стали за эти годы. Но я это делаю не для того, чтобы вы мне отписали квартиру». «Тамара, мои родные не бедствуют. Да еще и решили вот так со мной поступить. А у тебя есть дети. Вот им потом квартиру и отдашь. А я спокойно доживу свой век в родных стенах». Они спорили еще около часа, но Тамара в конце концов сдалась. Свой план они реализовали уже на следующий день. Марина Викторовна шла домой счастливая, представляя, какие лица будут у внуков. В пятницу она позвонила внуку и сказала, что у нее совсем сломалась стиральная машина, и попросила купить новую. Она никогда ничего у них не просила. А тут у Томочки дочка родила, и ей очень понадобится новая стиральная машинка. Дима пообещал купить. На следующий день приехали внуки. Они привезли новую стиральную машинку, тортик и как-то хитро смотрели на него. Ирина пошла с бабушкой по магазинам, а Дима остался чинить шкаф и кран. Марина Викторовна попросила Ирину выключить телефон, чтобы они могли спокойно пообщаться. Хоть и нехотя, но она это сделала. А Марина Викторовна повела внучку по бутикам, решив, что пусть внучка хоть раз что-то купит ей. А Ирина, решив, что деньги от продажи квартиры все покроют, покупала бабушке все, на что она показывала. Марине Викторовне не нужны были эти новые кофточки, духи, косметика. Она специально выбирала размер Тамары и ее дочки,
А Ирина не смотрела на то, что берет бабуля, а только прикладывала карточку к терминалу для оплаты. Когда они, груженные пакетами, пришли домой, то их встретил злой Дима. «Ирка, почему телефон выключен?» «Бабуль, а это что такое?» Он размахивал документами на квартиру. Марина Викторовна улыбнулась и сказала: «Это документы на квартиру. А тебе, внучок, они зачем?» Дима не мог сказать ни слова. «Думали меня в дом престарелых сдать?» Тут округлились глаза уже у Ирины. «Ира, она на какую-то Васильеву Тамару переписала квартиру. Представляешь? При родных внуках!» Марина Викторовна удовлетворительно хмыкнула. «Родные, говоришь? А родные поступают так, как хотели вы? Убирайтесь». Они ушли, громко хлопнул дверью. На шум вышла Тамара. «У вас все хорошо, Марина Викторовна?» «Томочка, теперь да. Только выкинь, пожалуйста, этот тортик. Не нравится он мне. Только так, чтобы его никто не нашел. Мало ли что в нем. А нам я купила вкусный». Марина Викторовна подмигнула Томе и сказала: «Пойдем пить чай и смотреть обновки. А еще подарок для твоей Ольки есть». Вот такая история, друзья. Как вы думаете, правильно поступила Марина Викторовна? Напишите свое мнение в комментариях.